канале Даня ТВ. Сегодня мы играем и делаем дорогу из космического песка. Круто! Мы играем в вот этот песок коричневый. Мы будем с машинками играть. Это бульдозер. Он открывает кровь. Видите? И у грузовика тоже поднимается кузов. А вот еще она может вот так вот. Давай-ка играть. Даже не поднять. Вау, поднял. А теперь куда могу? Где у нас будет дорога? Вот. Вау, посмотрите. Получилась отличная форма. Я даже никак не поднял. Я не поднял. Вау, два кусочка. И будем дальше делать. Гун-дун-дун-дун-дун. Гун-дун. Мне никак не поднять. Мне никак не поднять. Пытаюсь. Опа! Получилось! Приехал. Слезай уже. Не хочет почему-то слезать. Слезает. И вот у нас эти. Осталось только всего лишь вторых. Ваечка, быстрее, подъезжай. Ну а теперь, пока дорога еще не построена, надо сделать ограждение. А тут кто будет? Чтобы другие машинки проезжали безопасно. То, что смотри, детский автобус проедет, если он попадет на эту дорогу, он просто перевернется. Нет, он застрянет там. Или даже застрянет в песке, поэтому надо ставить ограждение. Вон, видишь? Он едет и едет. О нет, у него задние колеса застряли. Нужно вытаскивать. Никак. Нужно всех позвать, чтобы мы это... Он пытается в школу поехать. Его все просто вытаскивают. Ну все, он пошутил, он сам может. Наш бульдозер раскатал ровную дорогу. Тут стоят ограждения, чтобы никто там не проезжал. А маленькая легко едет. И Вот. давай теперь проверим, как они. Видишь, едет. Едет нормально, да. А другая едет тяжелее. Тяжело пожарной машине, да? Этому вообще легко. Ну, это грузовик, он где угодно проедет. Уехал. И застрял. Давай, автобус, проезжай. О, пьяный водитель. Ваши документы. У нас есть документы. Показывайте ваши документы. Они внутри вот тут. Давайте, смотрю. Так, этот автобус был угнан. А я умею еще ехать так. О, нет, я застрял, помогите. Я застрял. Я помогу. Мистер Трактор, помоги, я застрял.
Ладно, вытолкну. Больше не с дня рождения, ладно? Да, я хотел преступника поймать. Ой, простите, я почему-то сбил. Спасибо, трактор, я поехал дальше. А я поехал отдыхать. На сегодня это все. Я дальше буду играть. Пока-пока всем, ребятки. Ставьте лайки.